благодарю Тебя за этот день. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты собрал этих людей, которые стали свидетелями, Боже, рождения новой семьи. Я благодарю Тебя, что Ты все усмотрела, что все было в Твоих руках, все под Твоим контролем, Господь. И пусть дальнейшая наша жизнь будет под Твоими благословениями, под Твоей рукой до конца наших дней. Во имя Иисуса Христа, помоги нам пронести эту любовь, первую любовь, до конца своих дней. Аминь. Стоим перед Тобой, Господь. Благослови наш брак, Господь. Благослови нашу семью, Господь, чтобы мы, Господь, жили всегда, Господь, счастливости, Господь, во имя Иисуса Христа, Господь, чтобы нас мы всегда были в браке, Господь, чтобы никто не смог нас разъединить, Господь. Во имя Иисуса Христа мы сейчас здесь соурыны, Господь, самыми родными людьми, Господь. Благослови этот брак, Господь, чтобы он был всегда вечен, Господь, чтобы он был показателем брака, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь.